Всім привіт! Вітаю вас на каналі! З вами я, Ольга Шарапанюк. Нещодавно я відпочивала в Грузії. В соціальних мережах писала про це показувала, де відпочиваю та як. І дуже багато з вас написали мені в приватні повідомлення: а ти покажеш, як вирощують виноград в Грузії? Так, я покажу вам сьогодні, як вирощують виноград в Грузії. Приклад вирощування винограду в Грузії я покажу вам не аби де, а це Кінзмараульська корпорація. Нукзарк Соврелі, генеральний директор корпорації Кінзмараулі. Здравствуйте. дуже приємно, приятно, что вы здесь. Значит, в нашей корпорации, наша корпорация одна из самых, скажем так, больших игроков вот в этой, в этой сфере и в этом специфическом зоне. Значит, корпорация Кинзмараули владеет где-то 65% от всей микрозоны, традиционной, старой, традициональной микрозоны Кинзмараули и Куарели. Это очень, значит, это наша гордость, и наши виноградники, наша гордость от, от того, что качество вина рождается в виноградниках мы уже в можем только как-то сохранить это качество. А лучше сделать почти не получится. Самое главное, чтобы вот натуральная красота, натуральное качество раздается здесь. Значит, у нас в целом 170 гектаров виноградников, в основном микрозоны пуарельные. Вы видите, какое расположение наших виноградников, рядом горы, и оно защищено, защищено с западной стороны, вот корой, это святой Троицы, гора святой троицы, а с, э, э, с северной стороны защищен, вот гор называется, вот эта гора, которая похожа на хвост, на переносном, переносном оно называется гора хвост, оно как хвост. Между этими горами у нас, скажем так, это один из самых, скажем так, кушек из Мараузской но у нас в основном в э, самых-самых лучших местах. От того, что у нас одна из самых старых компаний в Грузии. У нас первое акционерное общество в Грузии вообще у нас номер 001. Так что э, мы сажали виноградники тогда, когда все продавали. Один из виноградников у нас где, здесь где-то... 35 гектаров. В чем особенность этого винограда? Это вот эти камни, черные сланцы. Черные сланцы, которые вот... Э, река Дуруджи, которая течет рядом, вот она вот, где текла река Дуруджи, вот э, эти почвы богаты черным сланцом. И это вот э, анализировали почву, и где-то до 10-12 до метров доходит вот этот э, э, вот это камень, черный, черный сланец. И этот камень делает э, специфическую зону Кинзимараули э, особенной. Вот, от того, что вот эти черные сланцы ассорбируют вот, энергию солнца, и потом передают лозе. И это продолжается где-то 10-10 э, метров, вот всю глубь мы... Конечно, копаем. И э, вот это дает возможность, чтобы иметь уникальные виноградники, потому что качество вина рождается в винограднике. Очень важно, если виноградники э, у вас виноградники так себе, нельзя просто из винограда так себе сделать хорошее вино. Хорошее вино – это прежде всего вино, которое можно выдерживать долго. И наши виноградники там дают возможность, чтобы выдерживать вот вино долго. И, конечно, вот сорт Сапирави – это очень и очень интересный сорт для того, чтобы делать уникальные вина. Но в этих виноградниках мы еще э, делаем э, специальные вина, такие как Куарели Спешл Резерв или Сапирави Премиум. Мы просто убираем э, э, незрели незрелый виноград от начала августа и просто вот Гальбируем или оставляем половину или меньше. С этих виноградников мы получаем где-то не более 4-4,5 тонн в гектар. Это очень важный фактор от того, чтобы пошла концентрация, значит, в ягодах идет концентрация. Уже когда ягода уже созр начинает созревать и ягода уже закончила рост, мы э, срезаем виноград, половину винограда и просто выбрасываем. Их от того, что оставшийся виноград э, был гораздо концентрирован. Да, вот здесь вы видите вот, э, и черный сланец, и вот виноград, который мы э, уже срезали и убрали. За какой схемой соединения размещены растений? Для винограда очень важно, чтобы э, виноград имел э, достаточную э, площадь для того, чтобы оно имело питательные вещества. Значит, у нас 2,20 метра между рядами и между кустами где-то метр двадцать. Саджанцы у вас на печи, печи корневластные? Не, у нас мы в основном используем на подвое 5 ПБ или СО, 4 В основном в Грузии распространены вот подвое. Какие сорта винограда вы ви выращиваете? У нас в виноградниках в целом львиная доля сапирави это где-то 60-65%. И у нас восемь, в основном восемь грузинских сортов, аборигенных сортов, это Александреули, Муджуретули, Кацители, Цуане, Киси, Хихуи. У нас есть Мцюани Кахури, который вот, сорт, которым мы очень гордимся, гордимся, потому что наша компания спасла этого сорта, оно было утерянным. И сейчас везде пишут, что вот те, везде, где есть вот этот сорт, оно э, было распространено нашей, с нашей компанией, потому что наша компания спасла вместе с вин, винодельческим институтом, научно-исследовательским институтом этот сорт, значит Мцюани Кахури. Да, у нас имеются и европейские сорта, такие как Каберне Савиньон, Мерло, Шардоне. Но в основном это не более 5% или 4% от всего вина... нашего площади. Так что эти сорта в основном используются для купажу. И вы выращиваете все технические сорты. с десертными вы не работаете? Нет, нет. Мы вообще никогда не выращивали десертные сорта. В Грузии очень мало выращивают десертные сорта, столовые сорта винограда. Но сейчас некоторые фирмы вот начинают делать первые шаги. В основном 80% винограда, вот винограда, десертного винограда, который продается в Грузии, это импортированный виноград. Так что в Грузии вот в основном выращивают технические сорта, винные сорта. Скажите, пожалуйста, чем можете вы нам охарактеризовать сам сорт Сапирави? Сорт Сапирави очень-очень интересный сорт. Это аборигенный грузинский сорт очень очень важный сорт это один из самых распространенных сортов красных сортов в грузии идеально подходит для грузинской грузинского климата и мы очень хорошо мы очень скажем так оно очень и очень хорошо освоено вот в грузии и оно имеет очень средний рост имеет специфические вот вот специфическая я, ягода специфическая грозь вот она имеет не главную грозь она раз развита вина и имеет мелкие э, ягоды это очень важно так что концентрироваться и, и кожура тоже э, очень э, Тонкое, когда оно уже созреет, оно будет очень тонким, и хорошие выходы из сока, и э, когда оно созревает, и очень-очень хорошо созревает, и интересно, что и в мякоти есть э, вот эти красящие вещества, антоциан, то, что красит виноград. И оно по своей характеристике можно сравнить с такими сортами, как каберный совиньон, мерло или сира. Но оно очень-очень свойственно, очень специфическое и не похож ни по аромату, ни по вкусу, ни, э, ни с одним э, сортом. Я думаю, что э, вот э, то, что грузинские сорта или грузинские вина так сильно отличаются от э, других э, другими винами, европейскими винами, это очень сильно зависит от винограда, конечно, в первую очередь, в вторую очередь от, от поч или от мест, где выращивают вот этот виноград. Но Саперави, скажем так, наш главный достопримечательность. Как вы формуете кущи? Здесь у нас двухсторонний шпале, и это один из самых хороших способов формироваться сапиравой, потому что оно, скажем так, немалорастущее, оно среднерастущее и требует вот определенное пространство, и оно очень хорошо держится, и хорошо распределяется вот, вот эта часть, где у нас ягоды, и да, очень хорошо выделены от вот часть, где у нас много листьев. Так что у нас один из самых таких традициональных формирований. Это, да, в основном в Грузии 90% процентов грузинских э, сортов формируется вот двухсторонним шпалером. Какие то колы проводятся зеленые операции на винограднику? Да, зеленые операции у нас начинаются уже с весной и до августа месяца оно продолжается. И частично мы работаем техникой, вот, например, подрезание головы мы делаем механически, но трактора делают, а освободить вот э, ту часть, где у нас уже виноград, это делается вручную, потому что, чтобы не повредить э, ягоды. Э, ну, оно, надо сказать, что виноград, один, один из самых таких трудо, э, трудоемких работ, и очень много рук требуется, чтобы э, иметь форму виноградники и э, каждую вот э, до того, как мы начинаем во время э, э, вегетации, с начала вегетации до сбора урожая, где-то один человек э, на каждый, каждым кустом подходит где-то 100 120 раз. У виноградника проводится такая достаточно специфичная операция, как подрезывание коренев, або катаровка. Как часто ее необходимо проводить, и все сорты ее потребуют? Значит, это очень важная операция от, чего? от, от того, чтобы э, чтоб было хорошее вино. Может быть, в виноград, э, э, самой винограде не будет так э, явно выражено, но в вине оно очень сильно выражается. И надо, чтобы корни росли вглубь. Э, корни винограда доходят до 15-16 метров в глубину. Так что, чтобы взять все, вот, минерализацию, взять э, винограда и чтобы... Концентрация была правильная, надо, чтобы корни росли глубже, так что для этого мы подрезаем поверхностные корни, от того, чтобы они не распределялись от в поверхности фумус, да? И каждые три года мы обрабатываем все виноградники, обрабатываем землю и потом оставляем на три года. Через три года еще подходим к этой операции и три года подряд обрабатываем землю потом оставляем три года. Так что вот такой цикл у нас работает. А в один рик вы подрезаете куриня с обоих боков? Мы подрезаем э, каждые три года обеих сторон, где-то доходя до, э, до куста, где-то до 20 сантиметров, 30 сантиметров. Да. Вот проходит лук и оно обрезает вот все эти поверхностные почвы. И для всех сортов это Почти для всех сортов, потому что для всех виноградов важно, чтобы, особенно для технических сортов, для винных сортов очень важно, чтобы э, вот всю минерализацию и э, вот э, чтобы корни росли, э, росли э, клуб. Вот почему не делается из молодого виноградника качественное вино от того, что корневая система еще не развита. И когда развивается корневая система, это когда вот где-то с 8-10 лет э, из виноградника уже можно сделать хорошее качество. Это значит, что корневая система уже спарировалась, она достигла где-то 15-16 метров уже глубину, оттуда уже можно сделать хорошее вино. Если дать возможность, чтобы корневая система э, э, распределялась поверхностно, оно, конечно, как все живые существа, оно тоже имеет способность от того, чтобы все достичь лениться. легким, лениться и легким путем. Так что мы не даем этому возможность. И у нас вот подрезание вот корней, вот поверхность корней, это один из важных работ. Вы перед этим говорили про то, что схема посадки тут міжряддя 2.20. Какие трактора используются? Адже так достаточно узкие міжряддя. Да, ну трактора 2.20 очень многие трактора подходят. Вот где-то трактора у нас имеют ширину. У нас в основном есть класс, но сейчас мы очень сильно работаем с индийской э, фирмой, от того, что там мало электроники. Вот в, в, в европейских тракторах они очень хорошие, но очень много электроники, много чего и от того, что в Грузии нет хорошего сервиса, он нам очень трудно работать вот с такими высокоэлектронными техниками, Да, от того трудно, что у нас э, очень сильно не хватает специалистов, так как агрономов, так как еще механизаторов и, конечно, сервис, потому что Грузия, само собой, маленькая страна и многие фирмы не открывают просто сервис. У нас здесь капельное орошение, вы видите, да? А, вот у нас здесь такая почва, вот это черные фланцы и оно то идет так глубь, что а, а, у нас вот в этом году мы не орошивали вообще, не использовали капельное орошение, но есть года, когда обязательно надо, потому что, чтобы виноград не получал стресс. Если дерево получает стресс, там качество винограда тоже портится. Так что у нас есть эта система, и, но надо очень, очень четко подойти к этой системе, чтобы не дать ни больше, ни меньше. Ну, потому у нас есть системы почвы, везде есть свои индикаторы. Идиометр. И, да, у меня в компьютере это всегда видно, когда надо поливать, и мы можем уже поливать с моего кабинета, я могу поливать каждый участок.